Привет, друзья! Рад видеть снова на канале Арибидай. Сегодня решили сделать видео новогоднее, а именно камин своими руками. Что для этого потребуется и как его делать? Дальше видео. Обязательно смотрите до конца. Поехали! Для начала нарисуем эскиз камина. Для начала берем профиля, они у меня разные. 3 профиля строчных 50 на 50 длиной 3 метра. Один профиль потолочный 60 на 25, также 3 метра длиной. То, что осталось после ремонта. Потолочный профиль режем на отрезке 930 мм, и потом строчного профиля должно получиться 8 штук. Такая будет высота камина. Профиля для корпуса можно выбирать любые. На жесткость конструкции это особо не повлияет. Ну и, друзья, резать лучше в перчатках. Резать будем ножницами по металлу. Если есть болгарка под рукой, то будет быстрее. Надкусываем с двух сторон и повторяющими движениями разделяем. Восемь штук по 930 мм готовы. Далее ширина камина будет 900 мм. Для этого сделаем отрезки 4 штуки такой длины. Остатки от профиля не выкидываем, они пригодятся. Затем делаем отрезки для нижнего выступа, 4 штуки по 280 мм. После сделаем еще штук 10-12 стяжных отрезков, их мало точно не будет. Старайтесь резать ровно, подгонять профиль затратное дело, и лучше с этим не сталкиваться. Но если, то уровень вам в помощь. После откладываем все отрезки в сторону и начнем собирать. С помощью бруса 5 на 19, который в аккурат заходит в профиль строчный, за счет него устанавливаем саморезы и делаем прямоугольник из профилей 930 мм на 900 мм. Напоминаю, высота 930, а ширина 900. Делаем таких прямоугольников 2. Далее на отрезках 200 мм делаем отметки по 30 мм от конца. И с двух сторон по этим отметкам делаем надрезы. Такие заготовки будут с 4 сторон. Устанавливается по углам конструкции, но если еще проще, создаем объем камина. Затем берем потолочный профиль, который широкий, также надрезаем и выгибаем со всех сторон. И устанавливаем для жесткости на расстоянии 20-25 мм на задней части камина. Повторюсь, профиль можно использовать один на все связки камина. На нижнюю часть буду делать тоже широкий профиль. Размер 28 мм, делаем надрезы и устанавливаем. Саморезы использую для соединения профилей, для тонких пластин оцинкованные. Совсем забыл, еще 2 отрезка нужны будут по 210 мм. Делаем надрезы на расстоянии 130 мм и сгибаем. Затем снизу на саморезы, а сверху с помощью уголков крепим к основанию с двух сторон. Все на месте, переходим дальше. Устанавливаем на лицевую сторону еще 2 профиля на расстоянии 200 мм. Они будут служить как основанием, так и местом соединения арки и других деталей. Снизу между установленных перегородок от пола 130 мм. Дальше будем крепить на нее. Вот такой выступ собрал из профилей не очень, но главное держать будет. Устанавливаем строго по центру конструкции на саморезы. Село отлично. Снизу на высоту порога устанавливаем отрезки по 280 мм с двух сторон. Остатка профиля не хватило, заменим на брусок и устанавливаем на уголки от пола 130 мм. С лицевой стороны также сверху отступаем 250 мм. Повторюсь, чуть-чуть не хватило профиля. Внизу создаем порог из отрезков 900 мм длиной и таким же отрезком от пола соединяем воедино. Сверху устанавливаем 4 отрезка по 200 мм профиля на расстоянии 250 мм. Внутри будем делать место для хранения. В принципе, каркас готов, переходим к обшивке.
Обшивать буду гипсокартоном, и он уже нарезан, осталось подогнать. Посоветую на будущее сначала сделать все внутренние работы, а потом обшивать, а я легких путей не ищу. Все стыки и щели будем заделывать шпаклевкой, так что не критично, но большие их не оставляйте. Сверху осталась сильно большая щель, ее заделаем кусочком гипсы. Делаем короб внутри с помощью отрезков гипсы и фанеры. Фанеру и другие внутренности я уже приготовил заранее. Ставим все на место. И крепим к профилям, которые установлены на саморезы сверху. И для упора боковин ставим уголки. Дальше по бокам задекорируем фанерой, также подготовленные заранее. Саморезы использовали для дерева, получилось очень годно, и место для хранения вышло довольно-таки вместительно. Повторюсь, уголки по низу для упора фанеры. Вернемся к низу. В нижней части мы будем ставить лампочку LED 300 мм длиной на кусочки профиля. С двух сторон согнуть для фиксации лампы. Сгибаем профиль, устанавливаем и сгибаем обратно. Снимаем внутреннюю часть обшивки и делаем разметку для лампы. Расстояние берем с учетом профиля. С помощью канцелярского ножа делаем отверстие. Сделали, переходим дальше. Лампу будем устанавливать под низом обшивки, чуть вылезая в отверстие. По лампе можно подумать что-нибудь еще. И переходим к установке. Переворачиваем вовнутрь и возвращаем саморезы обратно. Фанеру смело возвращаем обратно и переворачиваем на лицевую сторону камин. Продолжаем обшивку. Внутренняя часть обшивки сделана. Гипсокартон креплю к профилю саморезами по дереву. Лампа отлично встала, все обшили. На верхней плоскости камина будет крышка, как у пианино. Крепим брус, он будет задней частью крышки и косяком для петель. Для создания цвета огня взял папку для бумаги. Цветастую то, что надо. Отрезаем кусочек и клеим на столярный ПВА клей над отверстием над лампой. Излишки клея убираем. Дальше переходим к шпаклевке. Шпаклевку используем финишную. Сразу скажу, ее очень много надо. 15-12 кг. Первым слоем закрываем все саморезы и щели. И оставляем высохнуть. А пока вернемся к крышке камина. Крышка будет открываться вверх. Крепим на небольшие петли. Для начала делаем отметки, где будем крепить. И просверливаем отверстие 3-4 мм глубиной. Делаем это, чтобы брус не раскололся, так же как и крышка. Крепить будем на саморезы, которые использовали для скрепки профиля. Все на месте, посоветую дотягивать вручную отверткой. Крышка встала хорошо, а главное получилось то, что планировали. Дальше создаем карниз для камина с помощью декоративной планки для потолка. Клеить будем на полимерный клей. Делаем углы 45 градусов и соединяем в один карниз. Отлично режет карниз нож канцелярский. Отлично, готово. И с помощью монтажной пены заливаем щели между планкой и гипсокартоном и даем высохнуть полностью. Пену выбрали не просто так, она отлично заполняет все щели и стыки и укрепляет карниз. Ну, дополнительная фиксация. Осталось срезать все избытки и приступить к имитации кирпича.
Что нужно для имитации и как ее делать, вы можете подробно посмотреть на канале Ali Biday. Ссылочку оставлю справа сверху. Буквально точно хочу повторить камин, так что все детали будут задействованы. После подготовки в области нанесения шпаклевки приступаем к созданию кирпичной кладки. Декор удался, все на месте, выглядит реалистично. Лампу нужным образом зашпаклевали, оставляем высохнуть, сохнуть будет долго, где-то сутки. Пока шпаклевка сохнет, покрасим верхнюю часть камина, крышку и карниз в серый цвет. Сочетание белого и серого как инь и янь. Также закрашиваем все внутренние части и оставляем высохнуть. Когда подсохнет шпаклевка, покрываем камин белой стеновой краской матовой, и камин после последней сушки готов. Немного новогодних аксессуаров и дров, и прям не отличить. Новогодний проект, я считаю, что удался. Ставьте пальцы вверх, если понравилось. Также, друзья, жду в комментариях отзывы и пожелания по работе. Ну и подписываемся на канал, ставим колокольчик и всегда будете узнавать о новых видео на канале Ali Biday первыми. С наступающим. Пока!